Горный Урал. Идем по перевалу. Там походу нету дороги. Назад. Да куда там? Разворачиваться. Там походу кончается дорога. Ну, Рыжий махнул. О, значит, дороги нема. Бутылку он туда оставил, видал? А вон на дереве висит. Помечали что-то. Может, на мотоциклах, на квадриках-то еще нормально. ну да. А куда я нажал?